Вы не поверите, что можно сэкономить больше 1 000 000 рублей при покупке как GS3 AirStyle. Но чем же модель AirStyle отличается от обычной как GS3? Давайте узнаем. Во-первых, матовое сине-оранжевое покрытие, а также спортивный передний бампер. Во-вторых, это вот этот вот значок AirStyle, оранжевая полоса и оранжевая вставочка. В-третьих, это огромный спортивный диффузер заднего бампера и 2 выхлопные трубы. Также тут присутствует электропривод водительского сидения, многофункциональный руль и мультимедийный дисплейчик. 2023 год выпуска, пробег всего 18 000 километров, ну а цена до Харгоса 10 000 долларов. Цена до Москвы под ключ 1 680 000 рублей.